Как играть? Пусть бегут неуклюже. Без знания нот и сразу двумя руками. Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И не я сна прохожим в этот день не погожий, почему я веселый такой. У нас все здесь были белые нотки, одна только нотка черненькая, си бемоль. Три черненькие, из них крайняя правая си бемоль была. Я играю на гармошке у прохожих на виду. Теперь мелодия пробирается обратно назад к своей главной нижней ноте. К сожалению, день рождения только раз в году. Ми, соль, соль, фа, ре, фа, фа, ми, до, ми, ре, ми, ля. Вы эту схему переписали, поставили перед собой. На фортепиано подписали себе мягким карандашом, который легко стирается, название нот и цифры. Берем один палец левой руки и один палец правой руки, ставим на одинаковые ноты. Вот у нас было ля, до, до, си, я играю. Один палец левой руки ставим на ля и один палец правой руки ставим на такую же ля, только на октаву выше. Играем. Вместе нажимаем «Я», потом переносим «До-до» здесь «до» и здесь «до». «До-до», «Си», здесь я нажал, и здесь «Си». И так играете всю песню, одновременно нажимая одним пальцем правой руки и одним пальцем левой руки одинаковые ноты. «Ля», «До-до», «Си». Дальше си, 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 ре, ре, до. Видите, здесь все время одинаковые ноты. У кого сильные руки, берете два пальца левой руки, играете то же самое. Ля, до, до, си. Двумя пальцами левой руки и одним пальцем правой руки. Получается, что вы тремя пальцами играете. А у кого самые сильные руки, то вы двумя пальцами левой руки и двумя пальцами правой руки. Смотрите, на ля ставлю, через октаву на ля, потом еще ищу ля. Здесь уже другой рукой. Ля и еще ля. Ну, кому интереснее, можете ниже экспериментировать. Можете хулиганить еще выше, вот здесь вот. Ля и самая высокая ля. Ля. До-до, си, си, ре, ре, до. Самые последние ноты вот такие. Ля, си, до, ре, соль, фа, ми, фа, ми, ре, до, си, ля. Ля, си, до, ре, соль, фа, ми, фа, ми, ре, до, си, ля. Ля, си, до, ре, соль, фа, ми, фа, ми, ре, до, си, ля. Все большие молодцы, кто любит музыку и хорошие песни. Сделайте добренько, научитесь сами и расскажите друзьям, как это делать.